1000 CX, 1000 CPT, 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 1000 CPT Двадцатый год, 90 тысяч, по-моему, километров у нас пробег. Здесь по колесу норм. А вот здесь она уже с этой стороны, так сказать, билась вторично, потому что основной удар пошел туда. Подушки стрелянная, штора стрелянный руль. Она максимальная в грантуринге, на проекции, на акустике, шоколадные карты. Все как положено. С этой стороны у нас тоже все целое, кроме крыла и двери. Двери это рихтуются. Стандартная болячка, открытие двери, прибитом крыле. На каждой мазде приходит такой же расклад. И вот такие повреждения с этой стороны. Получается, что ты фару заехал. Это у нас блок АБС. Надо смотреть, выжил нет. Ланжерон стоит хорошо. Складочек ничего не видно. Думаю, что пронесет. Никаких вопросов по нему не будет. В принципе, тоже весьма-весьма неплохо. Так, ну что, CX, уже первый тест-драйв. Подсобрали, машинка передвигается. Есть такой посторонний звучок. Надо смотреть, откуда. Где-то шкив какой-то или ролик подстукивает. Ну, так, в целом, по ремонту уже все понятно. По железу капот крыло. фары все куплено. Телевизор Визор, кассеты целые остались у нас. Колеса, ходовка, все ок. Подушки, руль, одна штора, бестроник целый, бачки, трубки ну много чего целого. Подрамник пришлось поменять. Подрамник не оригинал, подрамник аналоговый, 350 долларов на нее стоит. Она в 2020 году, она в комплектации. Гранд Туринг, Гранд Туринг бедный, нет проекции, нет подогрева руля. В остальном жирненькая, симпотненькая. Абасешечки как положено. Пойдет аппарат. С X5 я всегда рад, с X5 я всегда приветствую. Не знаю, что купить, бери X5. Хочешь продавай, хочешь катайся. Вообще очень компромиссная машина во всех смыслах. Рекомендую. Другая инстанция, все машины в сборе. Было три, стало 2, теперь снова стало 3. 3. Мазда едет не своим ходом. Решили прокатить транзитом. Тоже едет на рихтовочку. X5 уже на рихтовочке. Стапельные работы. По лонжеронам Тут были довольно незначительные моменты. Поддавили, поправили. Все сведено, все ровненько. Вопросов тут у меня к ней не будет. Подрамник уже перекинули. Новый будет рихтоваться. Передняя правая дверка. Стандартная тема. При фронтальном ударе, при повреждении крыла открывают дверь. Зеленка, как консервная банка, загибается. Для Мазда это вообще нормальное явление. Вот так вот выглядит внутренняя часть, кому интересно. Пистолеты, полки крылья. Такие вот швы. Все тут промазано. Кассетная часть у нас полуживая, один радиатор к замене. В принципе, да, по-моему, и все, и телевизор. Телевизор сразу был лопнутый. Тоже тут корпуса коробки поддончики, все целое. просто по капоту порихтуется ли он. Тоже будет видно. Ну и тут вся сторона целая. В принципе, локальный удар травматично, ясно и понятно. Блок АБС, больное место стандартно, передняя правая часть. Без него, вплоть до того, что машина не заведется, или заведется, может не заглушиться, делает нервы. Отбирается только по номеру, по циферкам, потому что все через него проходит. Поэтому не работает блок АБС, в машине будет полная жопа по проводке, по электронике. В двух словах, какая ситуация. Все норм. В конце недели уже планирую забрать с рихтовки дальше поедем. Так, CX-5 приехала с рихтовки, крыло замена, дверь, уголок выровняли, обдаренное крыло залом, как обычно, подкинули передние фары с АФС, потому что это грантуринг, подкинули передний бампер, капот оставили оригинальный. У нас основная часть его целая. Получается, вот здесь пришлось подрихтоваться уголок был поломан. Так берется плоскость пошире. По факту как бы повреждения были вот где-то вот так вот. Ну, решили оставить оригинальный. Так, эта сторона у нас целая. Лобовая замена с датчиком без проекции. И по задней части тут тоже ничего такого на акустике цельная кожа память электрокрышка мультимедиа еще у нас дорист в принципе стрельно ладно штора как обычно рвет потолок сиденье и руль вот этим сейчас и займемся. Отвезем на демонтаж. Будем сразу сделать БСПЭКу. Какая-то визитка. Тренинг. Менеджер операцион. Не знаю, что это такое. Американцы то чем-то не занимались. хорошей резине. Диски нужно красить. Ну, ничего, это все мелочи. Шина уже передвигается своим ходом. Ремонт в самом разваре. Так, CX-5. Продолжение ремонта. машина забрали с малярки. После полной покраски, полировки, керамики, блестяшечка такая красивая, как зеркало. Диски тоже уже раньше были покрашены, но сейчас они еще пыльные, поэтому без такого лоска эстетического. Такое состояние, все ровненькое. Красавица CX-5, конечно, это всегда красиво. Надо будет пройти все пластики обработать. У нас следующий этап это монтаж подушек, стреляла шторка и рули и боковина в сиденье. Это все дело восстанавливается. И потом уже будет химчистка и финальные доработки, типа развала, там заправки кондиционера. Такое уже по мелочи дотонировать бы хотелось ее. Какая красотулька. Финальный же процесс ремонта по CX-5 Маздочке. Ну, слушайте, которая по счету CX-5. Каждый раз сажусь в эту машину, каждый раз получаю удовольствие от вождения. Ну, реально, вот настолько компромиссно в своем сегменте на свой бюджет ну просто супер вот супер вариант роги корейцы там не знаю мицики ну все ну без шансов даже не уговаривайте даже не пытайтесь дискутировать сравнивать единственная машина в данной вот конъюнктуре денежной и концептуальной с которой cx-5 способна тягаться это Volkswagen Tiguan, но тут конечно уже личное восприятие, кому что нравится кто что хочет Tiguan это немецкая скупость это такой, такой классический строгач затянутый это дизайн концептуально уже 15 летнего авто там ничего глобально не меняется все такое острое, немецкое вот строгое, ну в ходу Тигуан в ходу, конечно, свои преимущества имеет. Касательно CX5, здесь внешка и салон особенно. Ну, нету такого в тигуане. Ну, ну, ну просто нет. Но в ходовых качествах, да, возможно, немножко мазда, конечно, все-таки проиграет немцы. Мое такое объективное мнение 55 на 45 в пользу Тигуана, если говорить вот как бы и личностное восприятие, и качество автомобильные все-таки я бы 55 на 45 вот отдал в пользу Тиги. Но если бы я себе брал машину, то при этом, да, при этом я бы взял себе CX-5. Ну, вот опять же, мое личное такое восприятие. Сюда я вкладываю не только эстетику, дизайн, я уже закладываю там и ДВС, и коробки, так и в Фольсе, так и в Мазде. Но ну вот где-то вот они паритетные плюс-минус. Там уже каждому свое. Так, финальный обзор. CX5. Наконец-то окончен ремонт. Машинка полностью готова. Передается дальше в пункт назначения на продажу. Напоминаю, у нас 2020 год. Комплектация Grand Touring. 93 тысячи километров пробег. То есть, что такое Grand Touring? АФС фары максимальные. 19 колесо. Бесключевой. Обязательно присутствует акустика BSE. У нас идет такая строчка в Grand Touring. Полный электропривод, память у нас еще стоит мультимедиа получается дорест. С 21 -го года идет уже рестайловая мультимедиа. Люк, полосы, слепые зоны, дистроник, полный комплект. Все присутствует в данном автомобиле. Передний привод, фронтальные повреждения. Mazda, мягкая машина, подчеркиваю. Будьте осторожны, аккуратны. Любые повреждения по фронтальной части чреваты повреждениями по лонжеронам, именно по силовой части. Поэтому в этом плане не питайте иллюзий. Mazda под капотом реально пластилиновая. У нас была замена по передней части, капота крыла, бампера, Фар, ну и там частично кассетной группы Был осуществлен полный тюнинг по машине Машина после полной полировки Покрыта керамикой, покраска дисков Тонировка, сделано полное ТО Масла фильтра, аккумулятор Что-то по ходовой там даже Какие-то резинки пришлось подкинуть ну, В принципе все что можно выдавил с этой тачки Чтобы она была более чем в достойном виде Также пришлось подкинуть комплект колес Потому что наши были Побитые, порванные в состоянии Весьма-весьма. И салона, и кузова более чем достойная. CX это всегда классно. CX это всегда компромиссно. Из конкурентов одна из самых лучших прогрессивных машин. Вот она как бы и остается в моем понимании. Наверное, ее реальный конкурент один из немногих это Слагин ну Там уже дело на любителя. Каждому свое состояние. На 90 тысяч весьма неплохое. Вин-номер. Второй месяц 2020 -го года. По зазорчикам выставлено, крашено. Все прилично. Арочки не топорщатся. Бамперок не провисает. Стандартная проблема. Зазор продолжения капота и капота. Поэтому его сам нужно брать только оригинальный, чтобы увидеть машину в нормальных зазорах. Ну, в принципе все сведено, все весьма неплохо. Черное на черном, классика. По арифметике 4700 покупка аукцион, 11 тысяч город Запорожье. И в ремонте, конечно, она подъела стерва. Где-то я с ней в тысячу разошелся, потому что удар потянул замену подрамника. Хорошо крепко встрял по узлу ходовой с полуосью. Тоже денег подъела. И много допов, таких как покраска дисков, комплект колес. сняли пластики, черный глянец по стеклам, потому что были такие выгоревшие, чуть ли не поплавленные. Нормально, короче, еще по электрике заправки там кондиционеров туда-сюда ты ушки так вот тысяча с нее и слетела которую типа я не увидел. Поэтому в 11 встретил и в 17 тысяч эту машину удалось победить. Многовато конечно, по ремонту. Ну, как стоимость за данный автомобиль получается по низу рынка. Довольно жирная. Рантуринг 2020 года CX5 с более-менее реально приличным инкодом из того, что продают на вторичке на сегодня. Поэтому очередная CX5, очередной проект. В целом я доволен. Свои какие-то ремарки, поправки будут учтены для будущих подобных автомобилей. Ну, что сказать, всем добра, всем благ. Проект окончен. Друзья, также не забывайте подписываться на наш YouTube канал. Все ссылки ⁇ и контакты для звезд в описании под этим видео.